Бедная лебедушка. Кушает какую-то гнилые водоросли. Ну или что-то там на гнезде у нее. Некому ее кушать принести. Супруг ее отлынивает. Не заботится о ней. Я уже сколько за ней наблюдаю, она все одна лежит. Схуднула. Скребы ты уже у тебя появлялись ветки. Моя хорошая. Опять так похолодало. Сегодня всего 5 градусов. Опять пришлось по-зимнему одеться. Вот, я вышла на следующий день на прогулку утреннюю. Какой сильный ветрюган! С ног сдувает. Ого! Ничего себе! Ничего ж себе! Какие волны! Это да. Да. Прямо стихия. Брызги до меня достают аж. Это уже бухточки, но тоже волны есть. А вот сегодняшняя картина. Тут, слава богу, нет волн. Не зря же
уточки и лебедушки выбирают себе маленькие прудики для выведения потомства. Тут тишина, тишь да блажь. Что-то она делает интересно. Чистится, наверное. Долго она уже сидит. И как черепашка. Точно. Это в этом же пруду, где лебедушка сидит. Черепашка. Да, да большая такая.